Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І в наступні 15 хвилин ми будемо говорити про ситуацію із неліцензійним програмним забезпеченням в Україні. Є з нашої студії експерт галузі IT Дмитро Грищук. Вітаю вас, пане. Добре Дмитре. Отже, ну привід взагалі говорити саме про неліцензійне програмне забезпечення. Це те, що міжнародний альянс інтелектуальної власності в своєму звіті назвав Україну одним з лідерів. Правильно, в цьому і в порушенні авторських прав. Насправді, какая там ситуация, пояснить? В двух словах нужно начать э, с того, э, что собой представляет, собственно, Международный альянс интеллектуальной собственности. Нужно сказать, что этот альянс основан в 1984 году. В него входит семь э, ассоциаций, э, в объединяющих более 2000 американских компаний, производящих программное обеспечение, продукты, mm -hmm. фильмы, э, развлекательный контент, э, газеты и журналы, и музыку. Соответственно, руководство этого альянса осуществляет выработку рекомендаций. Вот я, собственно, с их сайта распечатал последнюю от 8 февраля этого года. В соответствии с главой 301 закона о торговле США. И, соответственно, офис торгового представителя, куда попадает этот отчет, готовит соответствующие рекомендации для президента Соединенных Штатов Америки. И в соответствии с вот этой 301 статьей закона о торговле США Соединенные Штаты Америки имеют право на меры возмездия, как они их называют, против иностранных государств, которые нарушают права американских правообладателей. Какие это могут быть заходы в до Украины? Для, для Украины э, возможны э, всевозможные ограничения по э, отношениям Соединенных Штатов Америки э, в рамках э, помощи, которую предоставляют э, Соединенные Штаты развивающимся странам. Ну, это экономично, так? А, скорее всего, да. Это имеется в виду экономические отношения. И э, там возникнут э, какие-то ограничения предоставления помощи от США в Украину. А там с приводу впливу на IT-сферу, на галочку сама в сфере, не лицензийную, чи лицензийную а, как на лицензину, через лицензину прозрачного запуска. Смотрите, дело в том, что тут нужно немножко коснуться исторических аспектов. Дело в том, что э, эта ассоциация готовит подобный отчет уже не первый год, и Украина занимает лидирующую позицию не только в прошлом году, но и, если я не ошибаюсь... Э, с 2002 по 2006 год Украина возглавляла этот э, рейтинг. Mm -hmm. э, соответственно, этот э, повод, который есть сейчас в Украине, э, позволяет поговорить о защите э, авторского права и интеллектуальной собственности в Украине в целом. Так а все-таки, ну что изменилось за эти годы Зукри... в Украине, за частности, Ну там не лицензийные но 70% используются в держустановах нелегально. Ну и ну что теперь? Вот пояснить, в чем проблема? И кто uh, может быть покараны? Смотрите, ситуация в следующем. что Украина, когда вступала во Всемирную торговую организацию, брала на себя определенные обязательства, в том числе по защите интеллектуальной собственности. Uh -huh. а, теперь, по, вот например, у меня есть статистика от компании Microsoft что по их, по их мнению программное обеспечение 60% в госорганах нелицензионное, и для его легализации нужно 1 миллиард гривен приблизительно. Это гигантские деньги для украинского бюджета. Да, и если я не ошибаюсь, в украинском бюджете заложена гораздо меньшая сумма в этом году для легализации программного обеспечения. По сути, это говорит о чем? Что в Украине государственные органы, с одной стороны, декларируют э, наше стремление по защите э, прав интеллектуальной собственности, да, а с другой стороны, э, вот эти ассоциации наблюдают то, что, собственно, госорганы, которые призваны контролировать э, соблюдение защиты этих авторских прав, сами используют нелицензионное программное обеспечение. Можливо, они так экономят? Э, отчасти да, но э, дело в том, что... Э, Договоренности, которые были заключены, их нужно соблюдать. И если вы пользуетесь программным продуктом, который предполагает оплату, за него нужно платить. Uh -huh. вот. Собственно, это одна из причин, по которой Международный альянс интеллектуальной собственности поставил Украину на первое место в этом году. Ну, Зокрема, как выходит из ситуации в Украине? Тут есть несколько моментов. Дело в том, что это не единственная причина, почему Украина возглавила в этом году снова этот рейтинг. Потому что есть две части. С одной стороны, это гигантская задолженность, по мнению правообладателей, украинского бюджета, да, бюджетных и государственных учреждений перед правообладателями по поводу нелицензионного программного обеспечения. Это одна часть. И мы не должны забывать о другой, я бы даже сказал, в объемах рынка, это более гигантская часть. Это нелицензионный видео и аудиоконтент, Uh, который розпространяється на території України или з території України на інші країни. як його якось ну, я не знаю, обрізати або заборонити або викрити. Ну що з ним робити? Uh, смотрите, є кілька моментів. Uh, Во-первых, потрібно uh, договоритися. Правообладателі повинні договоритися з тими, хто предоставляет ці услуги. Если вы не помните, то народный депутат Виктор Янукович предлагал в течение прошлого года провести круглый стол, и там на своей страничке в Фейсбуке он об этом указывал, провести круглый стол между правообладателями и представителями рынка для того, чтобы выработать общую стратегию подхода, как с одной стороны Обеспечить защиту прав интеллектуальной собственности, угу. да, а с другой стороны, сделать требования владельцев или представителей владельцев э, права э, интеллектуальной собственности адекватными к нынешним украинским реалиям. Все-таки до чего домовился? На самом деле ни до чего не, не договорились, потому что круглый стол так и не состоялся. А чем? Э, дело в том, что для того, чтобы сесть за стол переговоров, по моему мнению, э, нужно подойти к вопросу. Э, не так остро и не так болезненно, как пытаются подойти стороны. Потому что если начать переговоры с обвинений друг друга, что вы воруете, а вы там выдавливаете из нас деньги, то так переговоры начаться в принципе не могут. Вот. А что а а... вы начинаете? Ну, как вы решили б, в идеале эту проблему? На ну, самом вот, деле, эксперт? для начала нужно просто начать говорить. Потому что если, на самом деле, очень просто, и с другой стороны, очень сложно, потому как попыток организовать круглые столы, встречи, семинары и так далее по этому поводу в Украине предпринимается огромное количество. И на самом деле наш Национальный институт интеллектуальной собственности проводит колоссальную работу в этом направлении. Но есть гигантские аппетиты представителей владельцев авторских прав. і і і жорсткі вимоги по вимогу требу, їх захисту на території України. Тож тобто, по суті, вони виходять з палкою, но без пряника на ринок. Яким міг би бути цей пряник? Які компроміси? До чого домовлятись? А, вопрос, на мой взгляд, ключевой вопрос это соответствие цены за а вот эти авторские права, смежные права за лицензионное программное обеспечение для текущего состояния Украины. Потому как, например, там, по моему мнению, не может э, программное обеспечение, которым пользуется сотрудник в компании, э, стоить больше, чем 10% от той зарплаты, которую он получает. Ну, Иначе компания нецелесообразно будет э, или использовать этого сотрудника, или использовать это программное обеспечение. Ну, такая световая практика. Ну, при, из экономической ситуации? На самом деле, э, если сравнить среднюю заработную плату, которую дает нам Госстат в Украине, и мы сравним аналогичный показатель в Европе, то и, и сравним стоимость аналогичного программного продукта в Украине и в Европе, то эти цифры будут существенно различаться в разы. Соответственно, украинские компании, в том числе государственные компании, в том числе государственные учреждения, вынуждены использовать нелицензионный программный продукт, потому что у них банально нет денег на это. А чему у нас такие цены? Потому что у нас монополия? В чем и причина? По некоторым программным продуктам существует действительно монопольное положение. Uh -huh. вот. И на самом деле здесь вопрос, ну, что с этим делать. То есть, есть, есть два варианта. Ну, на самом деле, три, получается, с учетом украинских реалий. То есть, теоретически, либо вы должны, вынуждены заплатить за этот программный продукт, оплатить ä, правообладателям его со стоимость и пользоваться им, либо вы вынуждены использовать ä, бесплатные аналоги uh -huh. этого программного продукта. А, в Украине используется третий путь, незаконный, тем не менее, но он, но он есть, и это вынуждены признать все. А, это использование нелицензионных программных продуктов. А чему не можно и просто а, ну, как бы копию, так? Яку без без не, ну, не сплачуючи за програму за саму Дело а йти в тому, що можна пользуватися ворованим, але ну, не ли не ліцензійним З точки зрення не лицензіну це, по суті равно воровано. А другий шлях про який ви казали? А, второй шлях, второй путь угу. это договориться о стоїмості спеціальної стоїмості для України сейчас а чому Україна На... не може домовити? Сложный вопрос. У меня есть предположение, что никто не пытается договориться. Да, об этом я говорил чуть ранее угу. а по поводу того, что есть жесткие требования, вы нам должны и все. Дело в том, что я недавно общался еще с одним экспертом, который выразил гипотезу, что на самом деле это неплохой путь для продаж своего продукта. Например, вы распространяете по сути бесплатно нелицензионный программный продукт. Он устанавливается на гигантское количество компьютеров в стране. А дальше вы приходите при помощи закона, обязуете всех пользователей уплатить вам деньги. В принципе, такой такая, шансы, такая, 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 такая гипотеза имеет право на жизнь. Вот. Я не берусь утверждать, что это правда, угу. но такая гипотеза имеет право на жизнь. Гарантии по уплате 100% естественно нет. И как показывают цифры, в том числе компании Microsoft, нет гарантий. Того, що це будет буде виплачено, но тем не менее, попытки такие предпринимаются, в тому числі при тиші рішень, які показывает міжнародний альянс інтелектуальної А вот, як показує звіт, чи можливо якщо є така інформація, що відбувається з цим у Європі, тому що так як ми намагаємося євроінтегрувати, на сам... смотрите. На самом деле, якщо ми відкриємо список стран, які входять в список 301, то мы видим, что Украина на специальном месте, это называется Priority Foreign Country, это единственная страна, в этом году это Украина. Следуем за нами идут Аргентина, Чили, Китай, Китай Коста-Рика, Индия, Индонезия, Российская и Федерация. Китай там набогато людей. И в естественно. Там... А, и, еще да. и если вы посмотрите внимательно отчет, угу. э, сложности с правительственными учреждениями существуют не только в Украине, но и в Китае. Вот, э, а э, какая тут аналогия? Вот, э, просто объясните. Аналогия... Чему сама Украина и Китай? Как ну, та там... Дело... в других странах? Как в Европе, зокрема? Я не берусь э, судить, какая ситуация с программным обеспечением в Европе. Uh -huh. да, но в том числе из этого отчета следует, что ресурсы, которые распространяют нелегальный контент, в том числе видео и аудио, существуют повсеместно, в том числе вот... Ну и в развивающихся странах. Да, район, на, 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 наиболее так называемые торрент-трекеры или point-to-point -point, uh -huh. а, ресурсы развиты Российская Федерация, Бразилия, Испания, Италия и Украина. Это топ 5 Италия, стран в мире. Да. Uh -huh. а, то есть нельзя сказать, что Украина каким-то образом а, впереди планеты всей а, ну, или абсолютный лидер а, в нарушении прав по интеллектуальной uh -huh. собственности. А, дело в том, что м, в этом отчете сказано, что Украина делает неоднозначные шаги а, по наведению порядка в этой сфере. А, что с одной стороны власти заявляют о том, что а, мы боремся и защищаем права интеллектуальной собственности, да, а с другой стороны есть статистика по нелицензионному использованию программных продуктов в органах власти. Но, в принципе, первый крок до співпраці мы от кого пить? Как вы считаете? На самом деле нужно делать шаги навстречу, друг другу и это будет залог успеха для выхода mm -hmm. Украины э, к более европейскости. Mm -hmm. С точки зрения законодательства, с, я... с точки зрения и не только законодательства. Дело в том, что Украина одна из самых зарегулированных стран э, в плане защиты интеллектуальной собственности. Mm -hmm. Вопрос в правоприменении да, этих законов и что будет за невыполнение этих законов. Теоретически на бумагах есть наказание. Mm -hmm. достаточно суровая и в том числе и криминальная ответственность. Uh, но вопрос uh, в правоприменении этих законов в Украине открыт. Какие были бы от вас прогнозы на 2013 год в плане домовленности, в плане вырешения проблемы? Я надеюсь, что в Украине правообладатели с одной стороны и участники рынка с другой стороны и участ... представители государства с третьей стороны наконец-то сядут за стол переговоров и состоится открытый диалог, если можно так сказать, с поднятым забралом, для того, чтобы мы не искали врагов друг в друге, а могли найти цивилизованный подход в решении проблем, с одной стороны, защиты интеллектуальной собственности, с другой стороны, адекватности цен для украинских реалий, В той ситуації де зараз є Україна, і з третєї сторони применення закону, в котриї є приписане чітко і жорстко в Україні для того, щоб їх просто приміняли. Ну я думаю, що ми побачимо зокрема і в звіті в наступного да. року. Ну і за тієї ситуації я вам дякую, що прийшли. Дякую, що роз'яснили. Нагадаю, Спасибо. гостем студії був експерт із галузі IT Дмитро Грищук. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.